Всем привет, я вас приветствую на канале EmRezPlay Новый видосик и вы, блять, ну вы точно не ожидали нахуй, фу, потому что вы видите, мы... <плес> Короче, всем привет, вы... потом не знали и не гадали, что, блять, я выпущу игру, когда я кидал опросник какую игру скачать в Хогвартс или РДР Тут выходит видосик, ебать, по фифе Чиназис? Вы охуеете? Який составчик сборной Украины собрал? Так что, предлагаю его вам затянуть. Так, видим, будем разносывать сейчас кабины в четвертом дивизионе. Или в пятом. Или в переходящем пятом-четвертом. Короче, что у нас есть? Анатолий Трубин на воротах, ебать, зирочка. Миколкин. Миколу я прокачал, ебать, до 80-го. Забарного. Прокачал до 90-го тоже. Пушечка, песня, ебать. 42 матча уже отыграл. Эм... У у него и тут и енотик, либо гачечек, было бы вообще песня пушка, ебать. Стала вера, мы еще прокачаем. У него есть и гачечек, и енотик, и силачек, Да? Что, не подкаты <клёх> И блок. Но у него скорость 78, это маловато. А тут 86 уже. Конопля, правый защитничек, просто тоже, -то... ну нахуй. Скажу, ты, скажете, нахуй ты все эти эволюции сделал? Вот, поэтому охуительная Защита 88, из пада только 87, дриблинг, передачи 90, ебать. Скорость я ему подкинул, ебать. Андрей Ермоленко, який дальше у нас ще прокачивается. Малиновский, який тоже еще прокачивается. Пихаленок, кого мы закинем, еще дальше прокачивается. Мудрика закинем за 125 тысяч, тоже дальше прокачивается. Сикана мы прокачали на полностью просто. Дивіться ее с 42 матчі, 27 голов, 19 Це, блядь, поки я його прокачу, парнишка за 350 монет. Пальчик став 90. Дріблінг, дивіться. Йому було щось на швидкість і на удар, і було взагалі. Ну і Андрій Шевченко, не помню. Перший обладатель 69 матчів, 43 гола, 29, я давно ним не грав. Тому ми зараз зацінимо нашу таку бомбічну движуху. Пацаны, нам баночки, Слунин, Попов, Зубков, такая вот по мелочи, я миг себе позволил. Ну, типа, блин, есть долбик, но типа его спешал покупать. Ну, типа, смысл. Смысл. Ну и плюс я взял такого вот дешевого братика. І нас немало, оказывается, тренеров FC-25 украинцев или з, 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 просто с украинской лиги. Поэтому я тем братику накинул. И в принципе мы можем лететь. Це охуительно. Ну и в конце вас д просто охренительно шо. Во-первых, пик 84+, пик с Кумиров. один из трех 87+, и один из трех разных компаний 88+, плюс там еще есть пак. Сыграем э, пару матчей и поднимемся. Что... Куда ты нахуй летишь, ебать? О, понятно, понял. Ага, там положение, хорошо. Блядь, трубин. Ты серьезно? А, у меня Андрей, я понял. Мы можем просто проебать все матчи. Да ёпта. Да да е... А Оно, ну, бля. Я думаю, он будет на 9 давно. Андрей Николаевич! Андрей Николаевич! Да, Вот легенда, делая ветер, блядь. Что там твои Энрика, нахуй? Блядь, Секан должен забыть. Да ёпта. А ну! Не, ну там пол... положение, положение, положение. Ой-ой-ой! Ты левую я, кром... я... ярмола любой бы. Ну а кто себе побежит? Оооо, так тяжело. Трубин, хорош, что ли? Блять, лучше. нахуй блюшечка залетела так под конец таймы бы. Оп, ермала. Бля, что за удар такие корита? вот такие навесик блядь и він не ожидает він не ожидая блядь ебать Микола там видом нахуй куда ты выходишь блядь, издеваешься что та пизду нахуй такие проскоки блядь я вахую Два, блядь, давай играем нахуй, играем. Сука. Сейчас батя ты покажет, почем вода сироберует. Нихуя себе, блядь. Давай, сука, выходи, играй. Бля, я надеюсь, когда мудренько прокачаю, он будет 99, девять, он будет просто лупить, блядь. Серьезно, вот все, блядь, чтость. Блядь, ну трубин пропускает все нахуй просто. Да ну нахуй, ты что? Блять, я киваю цель нахуй Я в ахуе Давай! Да. О, ты шо? не склад батл, сибать. Тяжело очень играть, бать. Очень тяжело играть, бать. Нахуй их прокачивал, я хуй <laughs> Шучу, ебать, шучу. Базар, бать. Ну, блядь, ну тяжело. Тяжело так играть против пац пацанов, бать, поэтому... Там по развитию что-то, блядь, да, мы можем забрать. О, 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 -о, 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 -о. 91 -й. и дают, что дают. А что дали? Сила, пенальти, не нога. Ну, короче, нихуя толкового. Тут осталось выиграть три матча, а тут сыграть три матча, чтобы он сразу с 89-го стал 91-й. И в конце давайте, у нас есть пики. 84+. плюс. Нихуя, да, дверь? Понял, понял, принял. Понял, принял. Пошла нахуй. У нас все еще пик с кумиром и из то есть там разных компаний 88 плюс так да их пошел на даже в сбч тильман uh, в сбч пс Два чувака с все три игрока 88 чё блять так пик на кумира uh, блять давай слева направо Эрейра и То даже... есть 87 -го... Вот это хорошо. И... О, ебать! Роберто Карло Стойте нахуй версия. Вы знаете, сколько у нас стоит? Лям нахуй. Лям, бля. Я хотел себе Роберта Карлоса, чтобы меня нахуй закрыть. Моя марка есть 90-й. Я хотел, думал себе куплять Роберта карлос Ебать, охуительно. Mm. Блять, это стоило. Стоило собрать, потерпить, порождать открыть и охуеть. Так, давайте, что по... Понял, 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 понял. Так. Что э, у нас по... Всем есть? 83. Да такое, ребят, нихуя не светится. Дайте нову карточку. Дайте курва нову карточку. хера нема. хера нема. Бундеслига. Можно все попродавать, бо бабки надо. 5к, 5к подняли. Бо нам надо 125 тысяч, щоб прокачать то долоболой. <кху> нихуя не светится. Понял. А, uh, бля, я там, блядь. Не, не рад Все продаю. А. И плюс четыре с Неплохо залуталось. Охуительно. Ну, дальше пак. Не, смешан еще может быть продаваемый. Блять, ну дают, дают выход, я кисну, блядь. О, не то. он не то. А кто выходит? Мертенс? Серьезно, Мертенс выхода? Настолько все печально, блядь. 83-й осталось, открываем. Нихера не падает. Бля, сейчас дубликата у нас я чувствую прям жопу О, 86, нихуя себе. Тоже пиде на СБЧ. Тоже пиде на СБЧ. 5.83. Нихуя. Спасибо, дура. Спасибо. бы чуть-чуть волкаутов насыпали. Чуть Бырарных, рарных волкаутов, это б... плохо. А так понял. Кто там? Плюс-минус, плюс-минус, плюс-минус. Обещали 83. Получите, получите, распишите себе. Тут тоже. 83 года или папа, под... папа. Блять, я вас обожаю, хуй просто. Я просто вас обожаю. Понял. И Рафиня. Я его там, блядь, по линии, по линии. О, так. Промики, промики, это, конечно, офигительно. Все больно. Больше ничего нету. а, uh, по клубу ви побачили статус ми зіграли два матчі один проіграли другий зіграли в нічу хоча могли виіграти і сіп не оце 44 матча 31 гол 19 асистів за Ярмолу теж чуть не колотили 86 матчів зіграли 68 голов 27 асистів плюс Ярмолу є позиція ФРВ на яку можна походити оце блять ну це піз... ну дивіться Скорость 92. Дривлинг тоже неплохой. Выносливость. Ну, сука, он не крутится нихуя. Хотя у него 4-4. Не, не бежит, блядь, нихуя. 177 матчей я за него провел. Я в ахуе. 20 голов, 32 голевых, 4 желтых. Забарный, ну, блядь, ну, скорость 86. И он, типа, тяжело. Талавера, тут понятно, тут скорости нахуй не хватает. Мекола, ну тут понятно, 80 рейтинг туда же не будем. Канопля. Плюс-минус, что-то с него можно попытаться выжать. И халенок. Ну, блядь, тут ему скорости вообще жестко просто не хватает. Вообще жестко не хватает скорости, блядь. Я не знаю, что ему сюда давать. Малина. Когда дали просто зеленую карточку его, 90 рейтинг, тогда чувствуется дриблинг. Я якся питався ним крутити. час щось очень тяжело. Хоча слаба нога п'ятерочку дали. Це на правой ноги. І особи 4. Поэтому. Ну і баночка. Я думаю, що циганково прокачаю. судакова не хочу, далі вже прокачують Вийшла нема. Бетім. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, до договорі. Ну і пишіть ваші коментарі. Я скачав РДР, так як ви голосували в Телеграмі. Підписуйтесь на, на телеграм, підписуйтесь на Тік-Ток. Всі силички будуть під видосом. Ну а я пішов. Що то робити. Па-па.